Кванториумы ждут детей, интересующихся инженерно-техническим образованием. В Башкортостане заработали мобильные комплексы на базе микроавтобуса, оснащенные самым современным образовательным оборудованием. Таким образом, в государстве планируют воспитать поколение детей, которое сможет обеспечить технологический прорыв. Обсудим детально вместе с гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Сегодня вместе с нами Инесса Косолапова, заместитель министра образования и науки Республики Башкортостан. Инесса Васильевна, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо большое, что пришли на интервью. И также ждем подробностей, что из себя представляют комплексы «Кванториум». Как вы уже сказали, это действительно передвижные комплексы на базе автомобилей. И эти комплексы у нас появились в конце 2020 года благодаря реализации федерального проекта «Успех каждого ребенка». На базе наших мобильных кванториумов созданы лаборатории аэро, робо, IT, хай-тек. И, соответственно, в рамках доп. Образования наши ребята в самых отдаленных районах, самых отдаленных населенных пунктах как раз-таки имеют возможность приобщиться к современнейшему оборудованию и к современным компетенциям. С января месяца наши мобильные кванториумы уже в пути, активно работают, уже проехали Архангельский район, Аургазинский район, и сегодня наши ребята Зилаирского района точно так же начнут занятия в наших мобильных кванториумах. Что еще включает в себя география? Где появятся мобильные кванториумы? Мобильные кванториумы будут охватывать абсолютно все районы Республики Башкортостан. Разумеется, у нас составлен график таким образом, чтобы охватить не одной сменой, а двумя сменами на протяжении учебного года. Вот на данный момент расписаны графики до июня месяца. Если говорить по цифрам, то планируется охват именно в качестве дополнительного образования более 2000 детей, но помимо кружковой работы, разумеется, еще будут проводиться и различные мероприятия. Там охват детишек будет намного больше, это порядка 6-7 тысяч. Первая реакция детей, что вы видите? Но, разумеется, это восторг, это радость, потому что мы понимаем, несмотря на то, что дополнительное образование на сегодняшний день модернизируется, и эта модернизация уже проходит на протяжении 3 лет, меняются формы, методики, содержание, но тем не менее не до всех еще населенных пунктов это доходит. А вот сейчас появилась такая возможность пощупать, потрогать и, соответственно, создать и реализовать свой проект в том числе. Давайте обсудим, как проходит непосредственно вот это занятие, вот этот урок. Да? Мобильный кванториум приезжает в село, что дальше? После того, как кванториум приезжает, соответственно, он разгружается на определенной базе. Как правило, либо это центр детского творчества, либо это школа, если такового нет. И по графику, по расписанию занятий, либо на этом оборудовании проводятся внеклассные мероприятия, либо, соответственно, проводится кружковая деятельность. Чему научатся дети? Абсолютно разные компетенции, как я уже сказала, и в области IT, и в области физики, какие-то определенные элементы, и в области технологических инноваций, потому что на базе мобильных кванториумов имеется и оборудование технологическое, и там мини-станки ЧПУ, то есть это все, конечно же, есть, и ребята, по крайней мере, будут видеть и знать, как это действует и что с этим можно сделать. А возможно, даже будут создавать какие-то модели, проекты на 3D-принтерах. Что происходит дальше? Вот вы выявили ребенка, который заинтересовался, да, у него есть творческие, инженерные, технические способности. Что происходит дальше? Как отслеживаются такие таланты? Такие ребята, они отслеживаются, разумеется, как на уровне школы, на уровне муниципалитета, но и у нас есть Центр развития талантов «Аврора», которая республиканского значения, уже, мне кажется, на сегодняшний день выходит даже за грани республиканского значения, в том числе проводит и тематические смены, и каждый ребенок, который такой с определенными талантами, наклонностями, хотя у нас каждый ребенок талантлив, нельзя говорить, что этот талантлив, а этот нет, но тем не менее, кто-то может развивать их и в том числе в дальнейшем выбирать уже свою будущую профессию. То есть наши мобильные кванториумы, они охватывают ряд функций. Это и профориентация, это и помощь в образовательном процессе, как педагогу, так и обучающемуся, ну и, соответственно, помогает развить тот талант, который у него имеется. С какого по какие классы? У нас возрастная линейка до 18 лет. Давайте проговорим про технопарки. Это отдельный большой блок. Что он из себя представляет, какие цели и задачи стоят?
Да, конечно, это отдельный большой блок на сегодняшний день по республике. У нас 13 технопарков и один кванториум Башкортостана, который располагается на 3 площадках. Ну и вот плюс еще 2 мобильных кванториума у нас появилось. Охват наших ребят это 38 тысяч, как раз таки занимающихся именно в технопарках и в нашем кванториуме. И самая главная, опять же, цель – это реализация проектов и развитие своих способностей. Вот мы замечаем, что по тем конкурсам, которые проводятся данными образовательными организациями, ребята действительно показывают свои идеи, которые впоследствии возможно доработать и реализовывать на реальном производстве. Преподаватели кто они? Преподаватели – это наши педагоги дополнительного образования, либо это преподаватели общеобразовательных организаций, которые проходят постоянно курсы повышения квалификации, причем курсы повышения квалификации они проходят не только в Уфе, но и в Москве и в других городах. Кванториум – это вообще отдельная история, там свой педагогический блок наставников, который как раз-таки взращивается и воспитывается по определенной методике. Это платное вообще занятие для школьников? Для школьников это абсолютно бесплатно. То есть у нас в системе образования 215 центров дополнительного образования, и все занятия, соответственно, бесплатные. Инесса Васильевна, правильно ли я понимаю, что это в том числе используется компетенция WorldSkills? Да, конечно, если соответствует оборудование, а у всего нового, и в том числе у мобильного кванториума, это абсолютно новейшие инфраструктурные листы, которые в том числе соответствуют со стандартами WorldSkills, и впоследствии даже ребята участвуют в чемпионатах, очень успешно участвуют. Ну и какие преимущества дает вся эта большая система и технопарки, и мобильные кванториумы для детей, что они получают? Для нас самое важное, чтобы действительно система работала. А система работает, как вы уже сказали, когда это все вкупе, когда это все объединено и когда все очень гармонично и грамотно встроено в образовательный процесс. Поэтому нам главное, чтобы в конечном итоге ребята профориентированно поступали в наши вузы с пониманием того, кем они будут и по какой профессии будут, соответственно, работать, но и чтобы в нашей республике появлялись научные деятели и новейшие открытия. Ну и тем более у нас планируют создать Евразийский научно-образовательный центр, который позволит как раз современные технологии использовать и такую большую дорогу в будущее обеспечивать. Как попасть в технопарк? Насколько это сложно? Это не сложно. У нас на нашем сайте, на сайте Министерства образования имеется ссылка на портал «Навигатор дополнительного образования», где, в принципе, представлены абсолютно все программы дополнительного образования. То есть это очень удобно, потому что по возрастам, по категориям, по направлениям все программы опубликованы, и фактически любой родитель может зайти, сначала изучить, посмотреть, а потом уже обратиться в технопарк, который имеется в его населенном пункте. Какие рекомендации вы можете дать детям начальных классов, точнее родителям детей начальных классов? Активно занимать детей и задействовать во всех проектах, которые на сегодняшний день у нас имеются по линии и мобильных кванториумов, и, соответственно, по линии других федеральных и национальных проектов. Есть ли возможность перейти и на федеральный уровень, там, может быть, какие-то конкурсы и так далее проходят, которые также позволят дать старт? Хороший. Да, конечно. Ряд конкурсов у нас проходит именно под эгидой Министерства просвещения. И, конечно же, мы проводим отбор школьный, муниципальный, региональный и в конечном итоге сам и на федеральные конкурсы. Соответственно, приезжают с победой. Инесса Васильевна, если мы говорим о том, что государство таким образом воспитывает поколение детей, которое должно обеспечить технологический прорыв, да, то вообще вот как работает вся эта система, да, и получается, как туда попасть, даже если вот уже процесс весь идет? Может быть, кто-то впервые вообще услышал? Но если даже услышали впервые, это очень хорошо, потому что есть возможность всегда узнавать что-то новое и, соответственно, использовать для себя. Как это работает? Но, как я уже сказала, родитель заходит,
на сайт, смотрит, что ему нужно, и определяет своего ребенка. А дальше уже все по системе Вот выстроено. что дальше? И сопровождает каждого фактически ребенка педагог либо наставник. Вот отношения наставника, педагога с учеником. Поподробнее, пожалуйста, вот здесь. Да, это совершенно иные отношения, потому что мы понимаем, что сегодня абсолютно современные дети с абсолютно иным восприятием. И здесь, наверное, по большей части такие доверительные отношения, потому что когда рождается проект, наверное, больше нужен диалог, ежели просто получение каких-то знаний. То есть на сегодняшний день обучение, в том числе на базе кванториумов, происходит через осознание вообще того, что вокруг происходит, и через осознание того, что он сам делает, ребенок. Спасибо большое, Инесса Васильевна, что пришли к нам на программу и рассказали о работе кванториумов, мобильных в том числе, да, ну и также о технопарках. Спасибо. Это была программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Сегодня была нашим гостем Инесса Косолапова, заместитель министра образования и науки Республики Башкортостан, и мы говорили о развитии детей школьного возраста.